Доброе утро. Выглянула в окно, показалось, что у меня тут кура ночует. Выскочила на проверку. Нет, оказывается, все нормально. Это просто я забыла. Стоит у меня будка. А издалека показалось, как будто черная кура. Выпускать кур рано, кормить кур рано. Поэтому я пошла назад. Автобус едет. Слышу, как гудит на 7 часов. И Антоха, и Леха уже ушли. Тут он, петушок, разоряется. Леха вчера прикидывал, как делать теплицу. Я ему говорю, совсем маленький скат делать. Ну, то есть обычную треугольную крышу, только совсем-совсем маленький скат. Вот. Так что, но он без выходных. И на днях он уезжает в Краснодар, заканчивает работу, уезжает в Краснодар проходить комиссию на военкомат. Ну вот, как-то вот так. Холодно, ветер. Холоднее даже, чем вчера было. Ваня у нас учится ездить на велосипеде по конусам. Змейку делает. Он проснулся. А у нас вчера ушла нот. Видели, сколько я наложила в тележку. И вот еще сколько осталось. И Антон перетопил. Было жарко, невыносимо. Поэтому как высаживать рассаду дома? Спасибо Марине. То я бы осталась без рассады. А? Видали, какая пеленочка чистая? Красота. Вчера только поменяли. Причем поменяли уже в обед, а не утром. Да? Головастики мои оперяются потихонечку. Ликбары любят на баночку залезть и там посидеть. Вчера мне скинули номер, где продают ликбаров. Можно зерном, можно птенцами. 7 штук. В Калининской. А мы без машины. А у них нет ни доставки, ни отправки. По принципу, вам надо, вы и приезжаете. Вот так вот. А я бы, конечно, еще себе ликбарчиков прикупила бы. Чисто для породы. Вот такая вот ерунда. Цыплята учатся пить. Вам не видно, Тоя? У кого-то получается, кто-то понял, кто-то еще не понял. Он черненький, видите, как раз. Вот. Так удобно, походу. Угу. Я вот думаю, может им вообще пеленочку убрать? Да, давайте. Попробуем. Сейчас уберем, посмотрим, как оно будет. Потому что проще лоточек убрать, чем стирать пеленочку. Ну и они уже немножечко подросли. Сейчас посмотрим. Два подросли. Да не все подросли, Ванечка, все подросли. Только молчи, только доп. Да, вон как быстро бегают. Ага. Что? По идее, клетка вот так и должна выглядеть. Посмотрим, насколько им это будет удобно. Если это им будет неудобно, то опять постелим. А в принципе что? Потом поддончик раз, вытащил, помыл, и все нормально.
А дубка какая упадет, все нету вот этой. Да нет, Вик, здесь поддончик, он на всю длину. На весь брудер. И вот там будет. Так, а что, получается, высоко повесили, что ли? Не все достают? Да. Да нет, этот же достает черненький. Или теперь убрали, не достает? Достает. Да нет, они же вытягиваться могут. Вот. Такие тоненькие. Да, вон как. Ага. Там туда лапки попалась. А тёмка мешает. Он пить хочет. Ха-ха, что делает, смотрите. На голову. Да, прям на черненького, вон, прямо в поилку вон залез. Вот. Он прям в поилке сидит. Не, наверное, надо пока опустить немножечко поилку. Давайте. Подожди, Вика, убери свою руку. Так, все-таки я опустила поилочку пониже. Посмотрим, как оно это будет. Ну, посмотрим. Что они там все в угол так забились? Так, ладно, надо ж идти кормить других курочек. Я пойду кормить, а потом попозже пойдем с вами убираться в курятнике. Нет, пока холодно, пока вы сидите дома. А когда будет тепло? У тебя мусорка каком стоит. Интересно, как сюда попадают мыши. Ага. Вчера одну дохлую здесь вытащили. Сейчас открываю крышку, а здесь целых две. Запустила валика, вытянул. Вот, надо будет крышку поменять просто. Он одним махом двоих, получается, поймал. Вот так вот. Они сюда залазят, а вылезти не могут. Высоко. Крышка, походу, погнутая. Ладно, попробуем что-нибудь сделать. Пыталась выпрямить крышку, только сломала ее. Сняла вот отсюда крышку. Засунула сюда. А что-то я не пойму, а где у меня еще? Так, один стоит возле этого, возле курятника, возле теплицы. Где-то еще белый бак должен быть. В одном красном у нас продукты. Там, кстати говоря, тоже крышка лопнула. Ненадежное вообще создание, вот эти крышки. Ломаются, лопаются. Ладно, сейчас добавим еще комбикорма. Кончается у меня комбикорм. Кончается. Хотя я ему добавляю совсем по чуть-чуть. Но кончается. Как обычно, перемешиваем. Так, сегодня, я думаю, у меня будет время сварить картофельные очистки им. И сделать добавки. Добавки у нас, вот они, вот здесь лежат. Жмых подсолнечника, я думаю, зря. Я покупала, только деньги на него потратила. Вот у меня еще есть корм для цыпок. Так, а это что у нас? А это у нас что-то тут остатки, да? А я их сейчас, наверное, высыплю. Вот. Это то, что я покупала, гранулированный корм для несушек. Вот, он совсем другой какой-то. Он мелкий. Так. Ладно, тоже перемешаем, чтобы ели все подряд. И, в принципе, там у меня остались только дрожжи. А нет, вот еще корм. Вот еще корм для малышей. Так, а это что у нас? А это мясо костное. Это у нас мясо костное, которую я добавляю в картофельные очистки. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, так, это уберем вот сюда. Потому что там баночка у меня полная. Ну что, все. Пошли кормить наконец-то.
Я не думаю, что в эту бочку они залезут. Так, потопали. Угу. Одна уже вылезла. Сейчас и этих пойду кормить. Ветер сегодня на улице. Причем такой довольно-таки хороший ветер. Что, девки, вкусняху всю выбрали? А? От вкусняхи там ничего не осталось? Да нет, есть там немножко вкусняхи. Жуйте вам. Вы у меня молодцы. Ага. Ну, спасибо, хоть в этот раз мусорку не перевернули. Так, их я скоро буду переселять. Скорее всего, Карпингтоном. Так, яичек пока нету. А здесь опять все засрали. Молодцы, умницы. Вот что вот они умеют делать хорошо, так это срать. Честное слово. Так, ну что, пойдем кормить карпингтошков. И потом пойдем в большой курятник. Попробовать самостоятельно немножечко отремонтировать дверь. Мы вчера, когда собирали эти дрова, там несколько реечек было. Вот таких вот. Вот, и я хотя бы кусочками хочу поприбивать. Хотя бы кусочками. О, уже и вторая здесь. Так, нормалек. Ребята, холодно. Вот ей-богу, холодно. Так, и сегодня еще суббота. Мне еще сегодня нужно вынести мусор. Сегодня Антон забыл про него. Вон он, черный мешок стоит. Вон они где вылазят. В дырку. Ага. Тут тоже надо будет попробовать как-то заделать. Что такое? Что такое? Так. Вы вкусняху ждете? А я яйца жду. Так, и вода у них замерзла. Реально замерзла. Так, что у нас здесь? Хоть одно испуганное яйцо есть? А? Ни одного. Ой, только сено опять менять надо. Вот так. Ладно. Так. Меня у одной куры беспокоит голова. Вернее, ее оперение. Вот у этой. Потом попробую ее поймать и сфотать. Что-то мне не нравится. Оперение у нее на голове. Здесь он тоже лед. Так, сено у меня вчера не сгорело. У меня вообще с этим делом, с поджогами, совсем плохо. Это которое сено меняло в гнездах. Вот. Ну, зато теперь пепел пригодится, зола. Пускай курочки там тёпаются. Блин, да ты посмотри, какой ветер поднялся, а. Значит, сегодня эти будут сидеть у меня закрытые. Да? Опа, на! Уже есть яичко. Отлично. Просто отлично. Ну что, девки, есть будем? А? Ну что вы прямо как с голодного края? Ну-ка, брысь. Ну что вы так, а? Жуйте. Так. Яичко мы заберем. Больше нету? А больше нету. Так, здесь сеточку до конца поставим. Так, мне для переезда нужны будут парочка. 3. 2 или 3 корзинки нужны будут. Ну, я, наверное, вот эту заберу. И которая вот внизу заберу. Или вот эту. Потому что, ну, я же говорила уже, я буду забирать несколько взрослых курочек. Ну и этих же, как их называют, шелковые же тоже несутся. Так, и воды у них нету. Ну, сейчас все будем делать. Так.
Так, и, наверное, сегодня, если не потеплеет, никакой работы в курятнике у нас не будет. Потому что холодно. У меня Ванька и так болеет. Поэтому и не будет. Дворик теперь какой, а? Вот кто бы что бы говорил. Завтра у Антона выходной, завтра он будет заниматься дровами. Перекладывать их со двора за двор. Ну и там аккуратно будет складывать. Чтобы оно уже было все нормально. Я говорю, вот кухню надо разбирать. Кухню. И вот у меня больная тема, да? Теплица. Хотелось бы, конечно, чтобы она и выглядела красиво, и функционально была гораздо более лучше. Но. Ребят, выше головы не прыгнешь. Честное слово. Я, конечно, понимаю, что кто-то может прыгнуть выше головы. У меня такой возможности нет. Просто нет. Ну что, займемся хотя бы пока мусором. И надо поставить собаке нам варить. Так, ну и уже вот так вот я собрала яичек на инкубацию. Здесь у меня есть и шелковые, и оливковые есть. Вот голубых пока нету. Вот голубых нету пока. Но тем не менее. Ваня, зайди домой, здесь прохладно. Мам. Здесь прохладно! И у меня чего-то пропала орхидея. Ваня, очень холодно. Реально. Вот. Вот пока нет ни бирюзовых яичек, ни голубых. Только пока оливковые. Я не знаю, я их, наверное, одним рядом буду выкладывать. Вот буду выкладывать сначала шелковых, потом вот эти вот оливковые. Вот, посмотрим. Посмотрим. Потому что я хочу чисто для себя сделать вот эту закладку из голубых яиц. Надеюсь, очень надеюсь, что мусорщики мимо не проедут. Антона нет, а мне туда тащить мешок тяжело. Вот. Ну и что, я им зря все-таки такие деньги плачу. Пускай подъезжают и забирают. Так, и что еще? Ребят, я еще не побелила сирень вот здесь. Я про нее совершенно забыла. А она вон уже пускает веточки. Вот этот вот кустик самый шикарный. Кстати говоря, это белая сирень. Вот это и вот это. А вот это вот красная. Смотрите-ка, как хорошо она пережила зиму. Просто шикарно. Просто шикарно. Вся вон на почках. Несмотря на то, что такой дубак стоит, я вообще поражаюсь, как при таком дубаке вот, могут появляться какие-то почки. Вчера в Одноклассниках видела фото приморского подснежника Адониса. Ой, ребят. Ну, он и цветет на юге. На юге Приморья. Ну, это где-то километров на 60-70 южнее, чем куда мы собираемся. А в том месте, где я жила, адонисы распускались после 25 марта. 25 марта у нас были каникулы, и мы с моим соседом, другом, одноклассником ходили за этими цветами. Сначала мне их папка показал, где они растут. Я сначала одна ходила. Вот. А потом вот мы уже бегали с моим другом Сашкой. Чисто друг, ничего более. Вот. Нарвешь их, домой принесешь. Они стоят тебе в стаканчике. Их даже в вазочку не поставишь. У них череночек там 2, 3, 5 сантиметров. Это уже потом, когда тепло сильно становится, ну вот конкретно так тепло, у них стебель становится там около 10 сантиметров. А так первые цветочки у них очень-очень маленький стебелечек. Вот. И потом на последнем месте, где мы жили,
Они тоже росли во враге и росли возле кочегарки, прямо возле нашего дома на болотце. Вот, и мы туда ходили. В Одноклассниках у меня есть фото. Реально, там есть фото с этими цветами. Красивые. Желтенькие, они похожи на солнышки. Я вообще люблю желтый цвет. Я люблю желтый, синий всех оттенков и зеленый. Вот это мои самые-самые такие любимые цвета. Фиолетовые, сиреневые, синие. Вот, не люблю розовые, не люблю красные, не люблю черные оттенки, серые. Это как-то вот, ну, не мое как-то. А вот это вот... Но, тем не менее, желтые обои у меня один раз были. Были один раз желтые. В детской. А так желтые обои я бы себе не поклеила, конечно, нет. У меня в моей личной комнате были либо зеленые, либо голубые, либо с цветами. Вот так вот. Ну, потому что они сочетались удачно с цветами на стенах. У меня, я же говорила, у меня цветы были везде. Полки с цветами у меня были везде. Неважно, даже если у меня не было перфоратора. С меня дети как-то смеялись. Я просила их долго и упорно прибить мне полочку. Мне муж наделал полочек, таких треугольных. Вот. Но не повесил их. Я долго и упорно просила повесить. Никто за это дело не брался. И вы не поверите, чем я выдалбливала в бетонных стенах дыры, отверстия. Педалью и мотолком. Долго и упорно. Но полки я повесила. Вот. Делаешь такое отверстие техническое, дырдочку. Вставляешь туда чопик деревянный, и потом уже на этот чопик все что угодно можно повесить. Принесла водичку мадамам. А смотрите-ка, уже у меня 3 штучки сидит. Я их трогать не буду. Вот мне надо будет посмотреть вот у этой коричневой хохлатой из молодок, какое будет яйцо. Вот. Вот это вот. Если у нее голубое яйцо, то я ее тоже забираю. Я уже говорила, вон та вон белая с рыжей грудью несет голубое яйцо. Я не знаю, белая хохлатая какое яйцо мне несет. Хотелось бы очень-очень это знать. Так, ну и что ты вышла? Ничего не снесла и вышла? Ну ты, мадам, даешь в стране угля. И это сбежала. Ну вот, блин. Ну, по крайней мере, если я... Вот у меня еще. Опа. Есть. Яичко. Так, и для инкубатора оно большое, коричневое. А снесла его черная курочка. Так, и сейчас пойдет беленькая моя хорошенькая курочка в гнездышко. Вот. Ага. Это которую можно погладить. Ну, в общем-то, посмотрим. Опа. Раз. И она уже там, да? Вот, меня вот эти вот коричневые вот интересуют. Потому что бывает, что я в день беру 2-3 голубых яйца. Вот это вот мне интересно. Значит, вот белую я вычислила. Меня интересует вот это коричневое. Вот это вот. Какие они яйца несут. Потому что, ну... И вот это вот черное меня интересует. Что они несут, да? Ну и вон еще у меня какая курочка красивая есть. Это курочка, по-моему. Петушок вон он. А вон то, курочка или петушок, вот интересно. И какие яйца несет. Вот видите, вот не поставишь же в каждом гнезде камеру. Кто что несет. И целый день тут торчать не будешь. Так, дома цветы я полила. Вот. Ха. Выпал у меня сейчас рецепт из кармана. Врач. Увидели это только в этом. Смотрите, каким годом выписан рецепт.
23 годом. Ой, осталась я без лекарства. Без снотворного. Ладно, посмотрим. До следующего полнолуния время еще есть. Ну все, девки. Несите мне яйца, а я буду вас вкусно кормить. Так, а вот у Шелковых, походу, открылась задняя дверь. Потому что они на улице, а я их не выпускала. Поменялся ветер. Вот открылось все. Ненадежно это все. Ненадежно. Сидит, посидит. Может, там еще кто яичко снесет, а она его тепленьким подержит. Холодно, ребят. Очень холодно. У меня вот эту вот конструкцию, сейчас захожу, она полностью вся на земле лежит. Вот эта вот сетка. Ветром снесло. Надо будет как-то все это по-другому приделывать. Достали меня уже эти ветра, блин. Что-то делаешь. Вон, видите, он как дует. Сильный ветер опять поднялся. И опять холодно. Вот из-за ветра холодно. Сейчас пойду гляну, что у этих там архаровцев. А малых сейчас заставила дома сидеть, перебирать вещи. Опа! Видали как? А они, походу, через дырочку просто вылезли. Ха-ха. Молодцы. Либо дверь была какое-то время открыта. Да, дверь вон открыта. Сквозняком открылась. Ну что, придется открывать, чтобы они могли спокойно заходить и выходить. Ой. Вот так вот. Задолбало, честно говоря, меня это все уже. Вы даже себе представить не можете, насколько меня задолбал этот ветер. Реально просто. Не хочу. Вот просто не хочу. Вот я вообще не понимаю, как в такую погоду можно что-то делать на улице. Было бы еще тепло, еще ладно. А так холодно, дует, и никакого желания нет выходить и что-то здесь делать. Про других я не говорю, я говорю чисто только про себя. Вот вчера тоже пыталась подпалить, сгребла кучу. Думала, сегодня с малыми выйдем и пособираем мусор. Ну куда там, холодно. Холодно. Пускай сидят лучше дома и перебирают свои шмутки. Что на выброс, что оставить. Вон кошак чужой к нам пришел. Там он на участке. Я говорю, надо Валика кастрировать. Ну то кошак сюда придет и опять будут драться. Да, курехи? Открыли вам дверь ветром? Теперь гуляете? Ничего, я им сегодня после обеда, наверное, малых спать положу. И какую-нибудь грядочку скопаю. Может быть, вот эту вот. Пускай червячков там поищут. А что, сегодня яиц не будет? А? Сегодня яичков не будет? Я так понимаю, что домой вас сейчас не загонишь. Да? Красотули вы мои. Ага. Ладно. Гуляйте. О, движуха началась. Вот они мне сейчас тут все личинки как раз и повыгребут. И чё? Ну и чё? Наелись. Спрятались под забором. Кстати, они ленивые. Они не разгребают. Вот где на поверхности есть жучок, червячок, там и слопают. Им лень ковыряться. Наверху сильно много.
Вот пока копала, вот сверху что-то появляется, они слопают. И все. Вот, так что мне вот эту вот грядочку перелопатить бы. Вон ту кое-как я перелопатила. Вот. И вот эту вот грядочку надо перелопатить. И убрать мусор. О, что делает? О, что делает малый клоп, а? Ты посмотри-ка, а, что творит, а? Ты посмотри, что творит, а? Этот малый клоп гоняет больших харпингтонов, а? Ну, блин, моська. Вот это точно моська, блин. И овчарки никакой не надо, а? Блюдет свое стадо, а? Ты посмотри-ка на него, а? Вот жених, а? Вот конкретно маленький, но ты посмотри, какой говнистый, а? Больших вон выгнал, куда в кучу. Кошмар. О, победный крик индейца, да? И я уже говорила, у меня проблема с разведением костров. Ну, не получается. Я даже сено накидала. Не горит. Я думала вечером, когда вот уже курей загнала, думала, здесь подпалю и там. Там хоть как-то что-то. Так, а теперь что, дружненько туда кушать пошли? Неужели? Неужели? Вот это да. Вот это я молчу. Нифига себе, куда он их привел пожрать. Не, ребята, я вот реально. Птицы интересное создание. Вот это вот шмакодявка. Вот это вот шмакодявка. Вот таких вот здоровых выгнала. Это что? Вы где еще такое увидите, а? Это же очень маленькие курочки. Это декоративные маленькие курочки. Ну, сейчас тут поедят. Где обедал воробей? В зоопарке у зверей. Ага. Вот так и у нас. Ладно. Удивлением нет предела. Так. Сейчас схожу, посмотрю, что у меня там малые с вещами насобирали, навыбирали. Должны же они отобрать. Да, хотя там Вика у себя очень много повыкидывала. Я ей сказала, говорю, отбирай все. Трусы, которые порваны, майки, которые маленькие, футболки, которые маленькие. Говорю, все, отбираем и все на выброс. Не хрен складировать. А то вот реально получается, блин. Авось пригодится, авось пригодится. И этим авось, блин, все шкафы заняты. Ни хрена, на выброс. Все на выброс. Нечего складировать. Угу. А здесь вот такой вот бутерброд. Вот, я же говорю, вот кто у меня несет голубые. Вот они, оливковые яйки. Забираем. Так, а у тебя еще что-нибудь есть, моя хорошая, а? Ну-ка, давай посмотрим, давай. Больше нету. Ладно, сиди, тебе можно. А ты что, сидела и ничего не принесла? А? Ладно, нормально. Я даже если хотя бы 5 десятков соберу до 8-го, мне этого хватит под завязку. Так, а что, выпустить вас погулять? Да идите. Идите гуляйте, идите, Антохи нету. Сейчас я тут только... А где у меня тут был? Ага, вот он, чурбачок. Сверху подожму, чтобы не закрывало. О,
Пускай пойдут, тоже поедят. Нормалек. О, он хоть траву подергает. Это же хорошо, хорошо. Вынесли им картошечку. С мясокосной, с рыбной. Все как положено. Вот, пускай кушают. Так, сейчас и другим пойду отнесу. Так, а я за рыжим все наблюдаю, как он тут больших гоняет. Вот где рыжий, а? Гоняет по черному больших. Так, ладно, пойду я тех накормлю. Он, огонек он, катается. Он пускай тоже эти поедят. Ага, ага. Ну ходи, ходи по кругу, ходи. Пока в лабешник не получил. Пойду сейчас тех накормлю. Ну что, пошли, братва, кушать? А? Пошли, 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 дам вкусняшку, пошли. Пошли, дам вкусняшечку, пошли. Ага, сейчас. Налетели. Так, там никого не осталось. Никого вроде бы. Кошки и собаки. Чуть-чуть прикрою их. Задолбал уже этот ветрище, ребят, честное слово. Ох ты, какой хвостяра, как у фазана прямо. Он пускай лопают. Не зря зашла. Нормалек. А у тебя там что-нибудь появилось, а? Красавица. Ну-ка, покажи. Так ничего и не появилось. Тогда иди хоть поешь вкусняхи. Там тоже ничего нету, да? Если честно, я уже даже яйца не считаю. Просто собрала, просто положила и все. Больше ничего не делаю. Просто крупные отбираю в лотки, мелкие отбираю туда в ящичек. Вот. А там сколько будет, столько будет. Ух ты, сколько их тут сидит, а? А вот интересно, а под ними что-нибудь есть, а? Так, сейчас здесь поправим. У тебя там есть что-нибудь? Нету? Просто сидишь, отдыхаешь. А ты что-нибудь снесла? Тя-тя-тя-тя-тя. Так ничего и не снесла. Вот ты молодец. Еще одна яичко тепленькая. Красота. Холодно, между прочим. Очень-очень холодно. Один день нам погодка дала передохнуть. И опять дубак. Причем такой, что я не знаю. Блин, я даже дверь закрыть не могу. У меня он ее ветром выдувает. Очень холодно. Я не знаю, выходить вообще никак неохота на улицу. Там, по-моему, у меня тут кто-то сидел в гнездышке. Значит, что-то да должно быть. Блин. Такой у меня замок. Видите? Я думала, сегодня займусь здесь ремонтом. А куда такое ветрище? Ой, а здесь хорошо, здесь не дует. О, и одно яичко есть. Ну, одно и то хорошо. Вчера 3 было. И то неплохо. Сейчас пойду схожу у орпов гляну. Да, у орпов, да еще и по территории. Может, кто где на территории там что скинул. Вот. А я сегодня целый день стиркой занята. Вещи же перебираем. Вроде бы как перебрали. Вроде бы как все. Нет, блин, начинают заново перебирать. А вот еще в стирку. А вот еще в стирку. Ну, вот пришлось дважды заводить машинку. Я вообще такое терпеть не могу.
Я так люблю. Закинул, постирал, повесил, забыл. Все. С утра вроде начала копать, блин. Но честно, холодно. Холодно, я замерзла, я ушла домой. Так, ну что, я тут все собирала. А вы все это опять раскидали, да? Так, ну что, здесь по углам нигде ничего нету. Блин, господи, сколько же тут уборки еще, а? И в такую погоду не хочу ничего делать. Так, ну что? Ну, зато грядочка есть перекопанная. Так. Шелковые здесь помогли им покушать. Так. И что у нас тут есть? А у нас тут ничего. Кроме говна нет. Вот 2 дня назад я здесь все меняла. Ничего нету. Вот реально, вот ничего нету. Ой, блин, когда они уже начнут нестись-то, а? Кормишь их, кормишь, вкусняшки им даешь. А им все по барабану, а? Вот что за куры такие, а? Шелковые те вон нестись начали. Кошки вон вместе с курями ходят, гуляют. Все нормально. Все нормально, все отлично. Блин, я говорю, по-моему, точно что-нибудь да надует нам. Что-нибудь холодное. Идешь и прямо шею аж это продувает. Так, я вроде-то и в куртке, и в шапке. А холодно. И в брюках. И холодно. Малых спать уложила. Сейчас пока они не мешают, по крайней мере, хоть подмести попытаюсь.